Каенчик к нам приехал, обратился по поводу скрипа переднего левого колеса. Особенно при вывороте вправо надоедливый скрипок есть. Ну, все проверили, поршни, колодки, диски. Все хорошо, все нормально ходит. Потом заглянул под пыльник снизу, с внутренней стороны. Прикасается наклейка, немножко отошла и об диск трет. И такой противный звук был. Ну вот она, виновник торжества. Сейчас все хорошо, этого скрипа нет. Она идет, да, со штата вместе с пыльником на внутреннюю часть. Лучше ее сразу убирать.